Всем привет, ребята! Я капитан Эдик. Я сейчас нахожусь рядом со своей яхтой LED. Вот она. Ребят, у нас сегодня такое видео. Я решил сделать типа цепочку из денег. Деньги распечатанные, просто распечатанные деньги. И я просто хочу сделать цепочку, и, например, там где-то вон сейчас, вон или вон там повесить, либо вон там, а потом к тому дереву. И чтобы было красиво. Ладно, ребята, я сейчас... Нет. Ладно. Ребят, я сейчас ставлю на паузу, делаю быстро и вам показываю. Вот, ребят, я намотал, вот нитка. Сейчас, это просто, вот, нитка. И я сейчас буду вешать. Ребят, я тоже буду без камеры вешать, то что я один снимаю. И, короче, я сейчас повешу и вам покажу. Хорошо? Хорошо. Ребята, сейчас я не могу показать, то что у меня сейчас у нас ветер поднялся. Вот, видите, все шевелится. И у нас вон я уже повесил, вон сейчас. Вон они телепаются, а вот нитка идет. И, ребят, я просто вешаю, и они улетают. Или я сейчас придумаю так, вот смотрите. Вот видите, денежку висит. Я сейчас вот это, где конец она заканчивается, вот там. Я хочу привязать, не знаю, там ниточку, чтобы она не смогла скатываться туда-сюда, чтобы она не съездила, и так она будет лучше держаться. Да, ребят. Наверное, так будет лучше или проще, или я не знаю просто. Я сейчас просто зашел на яхту. Ну, у меня вот она такая яхта. Сейчас она лучше. Вот такая яхта. Да, ребят, вы заметили на фоне вот эту бумажку. Помните из предыдущего ролика бумажку? Она называется там, я не помню, там яхта LED пасхалки или по-другому. Ну, что-то называлось. Ну вот, ребят, она, помните, выжжена была. Ребят, и у меня тут еще один, помните, маленький дракончик остался, или кто он такой? А где он? А где дракончик? Дракончика нету. Смешно. Ну ладно, ребят. Короче, дракончика я не нашел, ну и инопланетянина. Мне кажется, вы помните, что это было. Если не помните, посмотрите предыдущий ролик мой. И посмотрите, там такой маленький билетик был, нашел. И там я находил по этому маленькому билетику, находил этот код. Ну, ребят, я тут тогда без камеры все осмотрел. Но тут вроде ничего такого и не было. Или было, я не знаю просто. Я не знаю. Мне было написано искать там. Ну, тут только вот это и все. Но это как бы не пасхалка. Тут огненная написано. И она все размытая. Огненная. Какая-то огненная. Так, это мой билетик. Это мой билетик с яхты. 350 рублей. Так, ничего нету. А что это такое? Так, что это такое? Я нашел бумажку, ребят. Вот. А она какая-то погрызанная, ребят, гляньте. А это моя... это 26 февраля
Классная работа, это не то. Сейчас. Я, конечно, тут, я вообще тут не искал. Но, наверное, это не идеальное место, где можно было спрятать подсказки какие-то. Просто я не вижу никаких подсказок. Просто, ребят, я не вижу. 0 подсказок. Ни бумажки. Ни одной. Ладно, ребят. Я сейчас буду доделывать ленточку. И сегодня я доделаю ленточку. И, может быть, сегодня у нас будет наконец-то же такой запланированный ролик. Сжечь вот эту кучу. Да, ребят. Будет сегодня сжечь большую кучу. Короче, ребят, наверное, плюну на эту ленточку. Может быть. Или давайте, ребят, я сейчас буду подожжем вот эту кучу. Да, ребят, подожжем вот эту кучу. И будем потом заниматься всякими делами. Но сейчас нам надо оттянуть вот эту цепь, потому что у нас будет огонь невыносимый. Для этого у нас есть. Что у нас есть? Ладно, ребят, я увидел, что у нас есть веревка. Сейчас я вот так вот примотаю, чтобы она не прикасалась. Потому что она нагреется, веревку расплавит и все, и хана ей. Так что, ребята, я сейчас тоже без камеры. Вы увидите все готовое. Да. Для меня это займет некоторые минуты времени, а у вас это займет секунду. Ребят, у меня прошло 3 минуты, у вас это секунда, вы можете не поверить, что у меня 3 минуты прошло. Но я искала еще одну веревочку такую, потому что у меня этого бы не хватило. Видите, я натянула сильно, потому что у меня тут качели переворачиваются. И вот, просто не хватило. Да, ребят, у меня одна просьба. С этого момента начинается такая, типа, английская просьба. Ребят, я просто заметила с предыдущего ролика то, что у меня набралось 25 просмотров, а там я снимал один раз, запускаю шарик, ну, это воздушный шар с кораблем, замедленной съемки, 37 просмотров, ребят, было. А у меня на канале всего лишь 5 подписчиков, ребят. Я просто знаю, кто меня смотрит, это мои практически родственники. Смотрят меня и все. Они просто знают, что я снимаю, я им рассказывал. Им просто интересно, у меня, вон, один друг смотрит меня из моей школы. Просто он знает, что я снимаю уже давно. У меня было 3 канала. Честно, я не помню. Я помню только 2 канала. Это Лимбачи и Лимонка Ди. И все, я помню. И это все я помню. А 3-й я вообще не помню, как у меня называется. У меня всего лишь 4 канала. У меня сейчас даже 5. У меня раз было, я не помню, 2 Лимбачи, 3-й у меня Лимонка Ди, 4-й у меня Экстремальное ТВ был, и 5-й у меня сейчас Капитан Эдик. Ну что ж, ребята, то, что я же говорю, у меня в предыдущем ролике было 25 подписчиков, и, ребят, а у меня, я же говорю, только 5 подписчиков, и это мои родственники. Меня просто они так много раз не могут посмотреть. Они один раз посмотрели, увидели, и все. И некоторые далеко живут, а некоторые рядом. Даже мой друг далеко живет, и мы даже с ним не созваниваемся, он просто смотрит по моим роликам, как у меня дела, и все. И он просто так не может каждый раз смотреть, что у меня, как дела, и все. Ребят, кто меня сейчас смотрит? Я надеюсь, что у меня сейчас такая заставка будет. Ну, у меня уже там, вы как нажимаете на ролик, там заставка стоит. Там просто будет такая заставка.
Это, конечно, не я буду там на заставке. Это будет с канала Капитан Костя. Подписывайтесь, кстати, на него, на Капитана Костя. Я ссылочку оставлю в описании под видео. И он будет, и там огроменный просто костерище будет. Мне кажется, это люди откликнутся на эту картинку, заставку. И просто они будут смотреть просто мешками, ну, очень много будет смотреть. А у меня всего лишь 5 подписчиков. Ребят, кто меня сейчас смотрит, подпишитесь, пожалуйста, на меня, на мой канал. Просто я сейчас планирую, если у меня там наберется хотя бы 17-18 подписчиков, я хочу создать Pets канал, например, Капитан Эдик или Капитан Эдик Pets. Или у меня есть мой кот, у меня будет, например, 2 канала про Pets. Там, конечно же, будет у меня одна кошка, ее зовут Соня, и Филя, мой кот. У меня есть, конечно, собака, но я его, конечно, ни раз сюда, на эту мою яхту не запускала, и все. Я просто хочу назвать каналы там, например, Капитан Филя, Капитан Соня, и все. Капитан Филя, Капитан Соня. Будет просто на Pets сниматься только мои животные. Просто мои животные будут сниматься на моем канале Pets. На моей яхте LED будут сниматься они. И, ребят, я же говорю, кто меня смотрит, пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Я просто 17 подписчиков, я создаю Pets канал, 2 Pets канала. Я могу создать онлайн, где я буду снимать. Я куплю себе коптер. Можно. Я куплю себе коптер. Буду снимать все. Не знаю, там. Ну, поснимаю. Где вы напишите, там поснимаю. У меня просто тут рядом есть заброшка. Я могу сидеть на яхте и полететь туда и посмотреть. И вы это все увидите. Только... может быть, я говорю, я насобираю на коптер, пока берется, если так, подписчиков 17, то у меня уже будет, я уже, наверное, насобираю на коптер. И что ж, ребят, я же говорю, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, кто меня сейчас смотрит. Я же знаю, что просто люди смотрят меня некоторые, просто люди смотрят меня, просто меня смотрят. Но они не хотят подписываться на меня, ребят. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Я знаю, там, не знаю, для вас я, наверное, очень плохо снимаю, типа там, что он все время снимает, типа про яхту, пусть он снимет что-то по-другое. Ребят, ну это просто мне нравится. Есть люди, которые снимают, там, не знаю, там, экстрим, который они лазят, где-то. Другой там, есть один канал этот, называется Александра Киевская, тоже лазит все время по заброшкам. Ей это нравится, она снимает. Там, например, Капитан Костя, я же говорю, оставили ссылочку в описании под видео. Снимает про свою яхту тоже, у него яхта LED. Ребят, ну я понимаю, у него просто интересное видео, просто, ну, у него, конечно, настоящая яхта, но я же говорил уже много раз в своих роликах про яхту, которая у меня появилась, первая яхта, и первый ролик про мою яхту. Я говорил, что не только у меня называется, у Капитана Кости просто настоящая, там удобно все, ну там можно ходить, прыгать на сетке, прыгать, спать, кухня, есть диваны, телевизор, там электричество. Ребят, у меня просто самодельная яхта. Я могу сделать яхту такую же, где можно будет спать, и все. Такая же будет яхта, только побольше, где я буду сидеть или спать. Я могу провести электричество туда. Это раз. Яхта, если будет побольше, я смогу какую-то мебель, такую мини занести, мебель, такую маленькую, и все. И будет как настоящая яхта. Так что, ребят, я прошу, перед тем, как я начну сжигать вот эту кучу, ребят, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Хотя бы 17 подписчиков, я же говорю. И я создаю Pets канал. Просто все люди любят, если
Там, например, у блогера есть свой пэтс-канал, да, и он снимает про своих животных, им, людям это нравится, у них набирается подписчиков по 1 миллион, по 3, по 2 миллиона. Я же говорю, люди некоторые любят животных, они хотят, чтобы люди снимали про пэтс канал, ну, про животных канал только. Я же говорю, я знаю, что из моих 37-25 подписчиков есть любители животных. И они, наверное, захотят, чтобы я снимал хотя бы, не знаю, там, про животных, но не про моих, только животных. Я не знаю, там, ребят, я вообще планирую снимать про все практически. Просто у нас здесь очень много, там, про моих будут животных. Я буду ходить по моей речке, буду снимать все время некоторые про змей, которые ползают, там, не знаю. У нас есть фазаны, утки наплавают, цапли стоят у нас. Я это тоже буду снимать, все. Ребят, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, и все, мне это просто порадует. И вас порадует моими видео, которые я буду снимать для вас. Просто, не знаю, там 17 подписчиков, и напишите в комментариях, как улучшить яхту, или что мне снимать, только, я же говорю, что-то, не знаю, напишите, и пусть я буду снимать там, и все. Мне это порадует. И все, ребят, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, я вас прошу, пожалуйста, подпишитесь на мой канал, мне это будет просто радовать, ребят, будет просто радовать меня это. Ребят, ладно, мне кажется, вы уже подумали. И, наверное, сейчас будете, не знаю, подписываться, там, не знаю, там 6, пока наберется, потом 17, потом 18, потом, может быть, вообще до 1000 дойдет. И мне это просто будет радовать, ребят. Если, смотрите, ребят, наберется 18, хотя бы, не знаю, там 20-18 подписчиков, ребят, я сниму ролик просто офигенный. Я просто... сухой, очень сухой травы. Вон, выйду на свою линию. И там просто травы на косу, короче, нарублю. И скину сюда. И просто, я не знаю, там хотя бы куча будет выше вот этой качели. Я это все подожгу, ребят. Это будет просто, ну, это куча, просто, я не знаю, там прыгать через нее, что там делать придется. Ну что ж, ребята, ребят, меня зовет мама кушать. Вернемся к вам, когда покушаю, и мы подожжем яму. Кучу, то есть. Ребят, все, я покушал. Ребят, я сейчас не буду пока снимать, просто у меня уже 17 минут идет. И я сейчас еще раз что-то продумаю. И в следующем ролике я сниму, как я буду поджигать кучу, прямо при вас. Все. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на мой канал. И всем пока. То есть, капитан Костя, привет.